на канале и Лиза. Сегодня я буду рассказывать про детские книжки. Это одна из них. Я к Сонечку крапочкой загубила. Это, эти книжки очень качественные. Во-первых, странички твердые, их нельзя ни порвать, ни погрызть. Но разве что только собака. Картинки очень большие, а текста наоборот мало. Чем мне нравятся эти картинки? Тем, что у них глаза очень милые, а сами они как ангелочки. И теперь они на картинке более милые. И картинок очень много. И они очень яркие, красочные. Автор этой книжки Галина Малик. У меня есть сестричка Алиса. Ей очень нравится эта книжка. Э, эта книжка для детей от э, до трех лет где-то. Книжка про то, как жила было себе Божья коробка. У нее был приятель, и вдруг э, Божья коробка заснула на ромашке. И когда закончился дождик, Божья коробка посмотрела, что у нее на плащике нету ее точечек. А потом она очень горько заплакала. И ее друг Предложил ей пойти к бабочке-художнику. Он попросил, нарисуй, пожалуйста, новые точечки моей приятельки. И он ей нарисовал точки, которые никогда не будут смываться. И божья коровка спокойно летала, когда был дождик. И она с тех пор не боялась дождя. Конец. Всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока.